Но этот сезон, мне кажется, был наиболее трудный. Так как-то до последнего тура, ну, в принципе, как бы позапрошлый сезон был такой же. Как бы в последнем туре решалось, но там от нас ничего не зависело. Там зависело как бы как сыграют другие команды. А тут зависело и от того, как сыграют другие, и от нас. Как бы сложилось все в нашу сторону. Та команда соперников сыграла в ничью. Мы выиграли и что дало нам возможность занять первое место. Почему вот в этом сезоне команда играла так нестабильно? То она выиграла у лидеров, то проигрывала у сайдера. Ну, я знаю, может быть, где-то психологический настрой не такой был, как надо. Плюс еще то, что как бы у нас же все игроки возрастные, Нету молодежи, как бы где-то сказывается усталость, они играют по первой лиге Украины, где-то не так быстро восстанавливается, как молодежь. Вот оно все как бы в сумме дает, может быть, такой результат, что команда где-то может играть надежно, там ну и само собой настроена игру, где-то расслабляется, думает, что можно обыграть на одной ноге, а тут команда уперлась, и как вот в прошлом туре, ничья с легионом. Я знал всегда, что «Легион» непростая команда и неудобная для всех. Вот оно и показало себя. Мы где-то, может быть, не настроились в нужную, как бы сказать, в нужный момент, а они отобрали у нас очки. Что... Вот как вам эти все изменения? То есть они пошли на пользу на чемпионат? А не... Ну, я думаю, что, что скорее всего, что было больше равных команд, можно так сказать. Что вот сильные игроки, которые есть в Житомире, не считая, например, приезжих, вот они разбились по командам, и вот не было ярко такого лидера, как вот как бы 4 сезона назад мы играли, и мы там за два тура до конца уже были чемпионами, потому что у нас, можно сказать, все бывшие игроки контингента за нас играли. И так получилось. Сейчас игроки все разошлись, вот кто играл за нас, тот же Литвиновский, Коваль, они сейчас играли в другой команде, как бы составляли конкуренцию. Mm -hmm. Я знаю, в том сезоне вы не выступали, там у вас были проблемы, вот э, какие-то планы э, дальше, там же последующем следующем сезоне чемпионата города, или возможно там идти выше куда-то второго, ну, там какие-то вот, планы на будущее. Ну, я думаю, что чемпионат города в будущем году обязательно. А провыше, ну, можно сказать, что все зависит от того, какая будет экономическая ситуация в стране. Если все будет хорошо, я думаю, что и в команде будет хорошо. И пару слов про сегодняшнюю игру, вот ваше впечатление. Ну, игра наша. Финала. Я думаю, игра соответствует финалу, как бы первый тайм такой напряженный, что мы пропустили, мы забили, игра как бы в один мяч. Уже, да, как бы в конце чуть мы оторвались, они выпустили пятого, ну и как бы мы забили еще. Я думаю, что где-то игра и команды были равны, нам, может быть, чуть больше повезло. Самое тяжелое вот, в этом сезоне для вас было вот, что? Самое тяжелое это было то, когда мы в конце первого круга э, сыграли в ничью и в начале первого круга сыграли в ничью, можно сказать, команде, вот, э, которая сегодня променю не дала выиграть э, с энергией. Как бы вроде бы понимали сами, что команда, которую можно обыгрывать, но в то же время вот, ничего не могли сделать как говорится, мы неправильно настроились, а они настроились лучше нас. И вот две ничьи, которые отобрали вот 4 очка потерянных, и они потом нам аукались до самого конца чемпионата. Спасибо, удачи вам.